вон там, смотри, какой куст рос. Идем смотреть. Мы вышли на охоту за розами. Идем по какой-то улице. Как это растение называется, беленькое? Какой, беленькая? А, это жасмин. Мне, кстати, не нравится запах жасмина. Сегодня ураганный ветер. Мне вот интересно, он в микрофон задувает или нет? Задувает. Мне нравится сочетание цветов. Жизнерадостно. Я бы себе хотела такое платье летнее. Кораллово-розово-красное. Да. А тут красота, красота, красота. Там на доме террасы. И скворечник. И вот еще один. Тут есть табличка, и написано переулок Морской. А табличка старенькая. По-русски написано. Слушай, это улица целая. Ну, там тупик, наверное. Скорее всего. Мы вообще сейчас находимся в районе Аркадия. Идем по направлению На к горе. морю. На горе. Еще не поднялись. Еще раз не поднялись. Не, мы сейчас спускаемся вообще к морю. Вершина Аркадии. По сути дела, Гагаринское плато. Одна вершина, потом идет низина, а это снова вершина. Да. Вот мы на этой вершине, которая по правую сторону. Старенький домик. О, желтые розы. Идем. Смотри, там сруб какой-то. Пошли посмотрим. Смотри, какой старенький домик. Угу. Опять же скажут, где асфальт? Что за покрытие? Да, здесь Разруха. как раз могли бы сделать покрытие. Вот Здесь домик, крутые смотри дома. какой. Ага. Совсем старенький. Вот здесь точно могли бы сделать. Вот блестят. Какие дома и что какие дороги. Не, ну смотри, тут старые дома, я думаю, у этих людей нет денег. А вот здесь... А, так здесь есть асфальт. Правда такой, составной. Вот, смотри, сруб какой. Вот смотри, какие розы. Да, и розы красивые. Не, это не сруб, это отделка такая, а-ля сруб. Там кого-то убивают. Так, сюда поворота нет? Всё. Нет. А там что? Пойдем посмотрим. Ага. Таки тупик. Наверное, закрыто. Да, это... Пошли отсюда. Не получилось у нас пройти там. Привет, было туда. Тоже тупик. Татьяна, правильно твой мама зовут? Да. Все гуляют внизу, никто не гуляет здесь. Ну, зря.
самом деле тут вот для людей как бы не очень-то и интересно. Это мы с тобой шаримся по таким Интересно? местам. Да. Тут такой интересный уголок. Чайная Говорит, роза. про бабушки был домик, да, где туда ходить. Боже, посмотри, какой-то замок. Всё, она уже расцвела. Ну еще пахнет. Я обожаю чайную розу. А я не знаю, какие это. Скину тебе. Которые на свадьбе обычно используют невеста. Я на свадьбе гуляла только один раз. Нет, 2 раза. 2 раза. Поэтому не знаю, что используют невесты. Вот, и видишь, если бы мы пошли вот этой дорогой, мы бы вышли сюда. Но там уже не интересно. Идем обратно. Переулок Аркадьевский называется. Вилла Панама. А, вот тут я недавно была. В этом доме. Мы с папой ездили в центр. Туда вглубь. Так это ж парус, по-моему, или как он там Нет, называется? это Кадор. Вообще Кадор. Парус, по-моему, где-то там. Тут даже с первых этажей видно море. А здесь написано улица Самофалова. Видишь, та же самая Мгм. улица. Но вообще это считается Каманино. Потому что когда я вызывала такси сюда ехать, то я озвучила Каманино. Не, Каманин это вот так улица идет. Каманино вот этот дом по адресу Каманино. И Ну, получается, это уже 3-й адрес. центр расположен по улице Каманино, вот в этом дворе, в этом доме. Тут сплошные новостройки. А когда-то было душевненько, я думаю. Еще частные есть дома, старенькие. Ну вот, несколько штук Мы стоят. сейчас зайдем сюда, там частные домики еще побольше. Вот что вот это? Каманина вот. Да. Я так понимаю, каждый себе вешает табличку с тем названием, которое ему нравится. Кому-то нравится Каманина, кому-то Аркадьевский переулок. Кому-то вот так вот ехать назад, а не смотреть. Вон тут машина, там тоже машина. И вообще все равно, что там пешеходный переход. Стоят, едут. Рыжий, но худенький. Я там подписчик твой видел много роз интересных. Может, где-то Ливаневского. Ливаневского. дальше? Ливаневского. Ливаневского. А, Подожди, как написано, видите? Ливаневского. Это буква А. А зачем перепечатывать? Добавили там какие-то хвостики. Вот тебе и буква А. Интересная расцветка. Все в розах. Посмотри, какие розы. старенькие. Вот такие же розы практически у меня во дворе на работе. Только окантовка беленькая. Смотри, там у кого-то терраса наверху.
Какая красота. С видом на море. А тут вообще шикарно жить. Тихо, рядом море. Мгм. И ночные клубы. А что это? Это отель, да? Ливаневский, да? Я так понимаю. О, улица. Идем? Один плющ и дикий виноград. Где розы? Обилие их. Как на крыжанах, не на каждой улице. Обилие. Ну, все равно там больше, чем тут. Вот шиповник есть. Тоже, наверное, какой-то отель. No name. И это тоже улица Ливаневского. Что такое Ливаневский, интересно? Что такое Каманин? Ты в курсе? Не, ну Каманин это старое название. Я так думаю, это какой-то герой. Вов, может быть. Вот, мы узнали благодаря Википедии, что Каманин и Ливаневский это летчики советские, которые совершили несколько дальних перелетов в 30-х годах. И они оба участники операции по спасению экспедиции парохода Челюскин в 1934 году. А, там их 7 человек было. Первые герои Советского Союза, понятно? Спасение парохода Челюскин? Вот. Да. Жилье у моря. Аутентичное. Так интересно, как они тогда их спасали? Вертолетов-то не было. Это ж как-то должен был остановиться самолет, чтобы спасти пассажиров. Ну, это зависит Судна. от того, какие задачи они выполняли. Может, они что-то сбрасывали. Может. Лодки надувные. Тут вообще печальненько, посмотри. На это. 100% здесь были какие-то старые красивые домики. Вот можно было что-то посимпатичнее здесь сделать? Слушай, а где-то, Что вот это такое? Что это? Капец. Это же выходит на дорогу, это же фасад. Где-то в районе 13-й фонтана есть старинные особняки несколько. Я там никогда не была. Но я знаю, что Женя там проводил экскурсию. И неплохие такие особняки. Ты не знаешь, где? 13 это же уже совсем близко. Пойдем посмотрим. Ну да, но там большая территория. Даже точно не знаю, где они. Что-то симпатичное построили. А тут смотри, под старинный особняк там построили. Мгм. Вот это мне Штрудель. нравится. Слушай, у нас на поселке, по-моему, тоже есть штрудель. Это, скорее всего, сеть. Да, это сеть. В центре города тоже есть. Вот если бы вот такие домики везде были современные, отлично. Ну посмотри, как хорошо. Миленько, Да. уютненько, не грузит, на голову не давит. Особенно вот этот ящик розовый. Почему он розовый? Ну, почему? Потому что когда поворачиваешь на французский бульвар с Пантелеймоновской и проезжаешь мимо Москомедии,
то Ой, вот эти ужас вот высотные здания там Ужас. сильно давят на голову. Да, И очень неприятное ощущение. точно. Вот оно. Вот об этом речь. Так это парус. Вот он, Ну, парус. да. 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 Где-то здесь скверик есть. Найдем. Слушай, мы, по-моему, где-то когда-то с тобой здесь гуляли. Нет, 100%. Я здесь первый раз. А, значит, я с кем-то. Литературно. Вот завалялся домик. А вот это старенькие? Или под старенькие? Как ты думаешь? Наверное, под. Ну, глянь, ходить. Или такой, знаешь, приличный апгрейд? Точно, это парус. Все. Заодно и посмотрим сверху на море. Оно сегодня штормит. Сквер Юность, которые хотят застроить. Много раз хотели. Тут были забастовки разные. Но пока не застроили. Я уже не помню. Вот забастовки. Снимаешь? Снимаю. Замок Гарри Поттера. Не, ну крыши нет. В принципе, все есть. Все будет хорошо. Что это такое? Идем почитаем. Уже непонятно. Памятник находится На под защитой. Чего там? В месте парка Юность располагался что? Береговой стационарный А, батальон 42-го. отдельного арт-дивизиона Одесской военно-морской базы, вооруженная 3 203 миллиметровыми дальнобойными орудиями. В 1941 году батарея приняла активное участие в 73-дневной героической обороне Одессы, поддерживая своим огнем и части Приморской армии в восточном и южном секторах боевых действий. Ничего не видно вообще, короче говоря. Еле-еле видно. Ну, не старое сооружение. Не старинное. Старое, но не старинное. Я так думаю. Какой отсюда красивый вид. Почему мы тут никогда не гуляли? Мы внизу вот там вот ходили. Мы все время внизу гуляем. Мгм. А тут, по сути дела, тоже вторая, третья Трасса здоровья, да, вот это вот получается. Продолжение. Да, мы же в прошлом году гуляли вот здесь вот. Там, где лодки. Мы сделали вывод, что это остатки от какой-то туристической базы. Улица Заречная. Смотри, домик с верандой. Это домик с верандой. Это весь домик. И гараж. Где розы? Подписчик дорогой. Где розы? Обманщики. Ну,
мало роз. Не, ну на самом деле мы-то гуляем только чуть-чуть. Фонтан-то он большой. Вот розы внутри. Вот розы желтые. Ну, это не страница с крыжанок. Не, мы просто, знаешь, должны... Ну, подожди, дай. Мы должны просто местяк найти. Яна, тут даже можно зайти. Ну посмотри, тут открыто. Заречная 6 написано. Мы нашли дачу начала 20 века. Вы посмотрите, какой начался ураган. Сейчас что-то прилетит у нас. Там еще что-то написано. Это сейчас точно. Что ты предлагаешь? Я вижу, что он точно двигается. Так они надвигаются уже час. Идем. Сейчас я хочу вокруг обойти и пойдем куда-нибудь. А куда ты хочешь? Я хочу вот этот снять вот этот домик. Какой он классный, да? Он нас ждал. Розы, посмотри розы. Да, я думаю, что мне хочется. Если он и будет, то такой, знаешь, ливанет и все. Но у меня светлый костюм. Я не хочу в дождь попасть. Красота. Я хочу тут жить. Это, наверное, какая-то разновидность клематиса. Все, немножко стих. Ну, порывы приличные. Самый настоящий ураган и ветер. Кстати, давно у нас не было урагана. Черешня. Я хочу на это дерево. И смотри, ничего не упало вниз. Черешня на привозе по 100 гривен вчера я была. Клубника подорожала. Смотри, вообще все, ветра нету больше. Мы попали в такое место. Пошли туда? Да. Все, мы уже не идем прятаться. Новобереговая улица. Короче говоря, черешня по 100 рубчиков, клубника 110-120 гривен. А пару недель назад клубника была 80 гривен. Ну, видишь, говорят из-за того, что не возят. Может, Что, солнца мало было. Не знаю. Из-за этого. Вот сейчас не просто ветер сильный, сейчас реально ураганы. Посмотрите, какое море у нас. Настоящий шторм. Территория чего-то. Тут не так дует. А, тут красивый храм, сейчас подойдем. Ну, вот здесь что-то строится, смотри, видишь, вот? Да. А, оно уже ржавое, это строилось. Вон храм красивый. Ты была здесь? Нет. Это же санаторий какой-то, да?
был когда-то или что. Это червяк. Да, из-за забора не видно ничего. Мы сейчас обойдем, там будет хорошо видно. Вот написано. Дом культуры какой-то. Укрпрофоздоровниця. Что-то было медицинское. Ну, значит, корпус санаторный какой-то. Все Ветки развалено. Ну Мгм. что? Да. Ну, тут весело ночью ходить. Идем? Конечно. Мне тут очень нравится. Правда уютненько? Да. Цвет мне нравится. Яйцо сняла. Пасхально. Святая равноапостольная Мария Магдалина. Целый комплекс. Это монастырь, наверное. Нет, это не монастырь. А что это? Он приходит. Похоже на все. Да, красивенько здесь. Очень. Видно, спонсоры хорошие. А, храм Марии Магдалины, видишь? Поэтому она там стоит. Санаторий Красный Берег. Странно, как он еще тут стоит. Не разрушенный. Никто не занял это место. Наверное, никак не могут сложить цену. Наверное. Ну, конечно, строили санаторий. Мне вырезать это или нет? Как хотите. Или по классике я оставлю Как это. хотите. Я оставлю это. Остатки былой роскоши. Но это все-таки какая-то база, да? Похоже на базу. Вот эти домики. Заброшенная территория. Либо она под арестом, либо она стоит каких-то баснословных денег. И поэтому тут все вот в таком состоянии. Это мы приблизительно на 10-й станции. Нет, на 9-й. Нет, нет, ты что? Это уже где-то 13. Нет, 13 это в ту сторону. В общем, где-то мы ходим. На какой-то мы Это улице. улица Дмитрия Донского. Дмитрия Донского. Это вообще не фонтан. Мы с фонтана ушли. А на этом я заканчиваю.
Всем пока. Всем пока.